Всем привет, ребята! С вами я, Тёма. Сегодня мы продолжим прошлое видео. В прошлом видео я построил вот это вот несокрушимое, шедевр несокрушимый. Который это даже не шедевр. Так, ну вот, сейчас я возьму и построю еще что-нибудь. Ну, а сейчас я вам покажу, как можно сделать пушку. Сегодня я вам покажу. Сегодня я сделал пушку суперскую просто. Но я ее сделаю так. Берем вот этот вот камешек. Так, берем. Так, вот такой вот рычажок. Берем. Нет, даже кнопочку берем. Так, берем кнопку. Теперь берем, динамит. Тинтишку. И берем вот это, берем воду. И берем, наверное, факел. Если подойдет. Я не знаю, но вообще нужна лестница вместо факела. Так, вот. Берем. Ставим. Так. 2 TNT вот так должно влезть. Так. Теперь мы делаем вот так. Теперь здесь ставим факел, может подойдет. И вот здесь льем воду. Здесь ставим 2 редстоуна. Здесь ставим кнопку. Так, кнопочка. Тут ставим TNT. И здесь тоже ставим кнопку. И здесь ставим кнопку. Нет, факел не подходит. Нам нужна лестница. Так, факел не подходит, нам нужна лестница. Ну вот, это такая пушечка. Будет стрелять, конечно, не так далеко, но насколько поставим динамита. Ну, если здесь вставить вот так вот, 1, 2, 3, тут динамитика, то подойдет. Так, подождите, вместо кнопки возьму лучше вот эту штучку. Так, берем зажигалку, ставим тут 2 динамита. Так, так, теперь нажимаем на кнопку, ждем, поджигаем. И видите, пушка работает. Видите, насколько он взорвала. Потому что она не долетела. Так, ну вот. Это наш домик. Но я его взрывать не хочу. Так, сейчас я сделаю украшение для него. Вместо шняги. Так, это у нас королевский дом. Так, ставим. Вот здесь, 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 здесь и вот здесь. Это королевский дом с алмазами. И здесь тантишку ставим. А здесь везде разливаем воду. Разливаем воду. И поджигаем сети. Если дом взорвется, то построим новый. Но он не взорвется, я это знаю. Нам не взорвало. Так, теперь мы отлетаем, и сейчас мы построим что-нибудь поприкольнее. Так, вот. Сейчас мы построим, наверное. Нет, мы отправимся в Эндермир. Нам всего лишь для этого нужен портал края. Так, где он? Вот он. Портал края. Нет, он с ним еще оставлю. Так, портал края. Это все убираем из инвентаря. Это нам ничего не нужно. Так, портал края. И нужен глаз Энда. Так, око края. Так. И Эндер Перл. Я хочу Эндер Перл. Жемчуг края. Чтобы телепортироваться. Видели? Так. Строим портал. Чтобы нам отправиться в Эндермир. У меня, конечно, не с первого раза его получится состроить. Так. Строим так. Может, и с первого. Нет, это уже не правильно. Смотрите. Да, этот глаз не подойдет. Да, не подойдет. Так, ставим вот это вот сюда. Неправильно. Так, берем портал края, перестраиваем. Ставим вот здесь 2 ока края.
Так, теперь строим вот здесь. Надеюсь, вот здесь правильно? Нет, неправильно. Так, это сюда, сюда и сюда. Да, все правильно. Осталось один слой. Неверно построил. Так, отстраиваем. Так, теперь мы делаем вот так. Я ничего не тянула по краю. Ставим, ставим, ставим. Все, портал готов. И осталось туда запрыгнуть. Ну, так, убираем из инвентаря вот это. Ставим вот это вот на инвентарь. Да. Второе. Видите, я залетел в мир. Так, ну я появился здесь. Какой-то лачуги. Да, ну Эндер дракона убивать не буду. Ну, как бы я хочу это делать, но я его убивать не буду. Сейчас я вам покажу. Вы знаете, дневник взрывает где-то 9 или 10 блоков. Но в Эндер мире он всего 9 или 10, прям где-то 20 или 30 раз. А тут всего 9. Посмотрите. Тут очень много. Всего 9 блоков взрывать. Вот сейчас вот здесь на ровном месте поставлю динамит и покажу. Вот. Сейчас взорвется. Нет, почему только в Майнкрафте взрывало 9? Ну ладно. Я потелепортируюсь. Так, видите, я телепортируюсь. Ну ладно, что я хотела сделать? Для начала мы убираем это из инвентаря. Берем жителя селения и спавним тут. Будет ли их убивать или нет? Нет. Да, ну, моя теория не понадобилась. Да. Ну, сейчас я что-нибудь построю. Так. К примеру, я повзрываю кровать. Беру оранжевую кровать. Взрываем. Взрыв. Взрыв. А, кровать это очень сильно нравится. Сильнее, чем книги. Вот. Видите, взрываются. Как сильно. Сильно они взрываются. Так. Вот, я взрываю кровати, но хватит это делать. Так. Ну вот. Сейчас я, наверное, всем прочим, выйдем себе командный блок. Ну, если получится. Если не будет пропадать. Да. А вообще, нафиг. Не хочу я будовать себе командный блок. Я хочу умереть. Ну, я умирать не буду. Так. Так, мы летим. О, закрывать. Открывает к всему плохому. Ну, вот, я вам показала здесь портал Эндермир. Но для этого видео я хочу, чтобы вы поставили еще 10 лайков и еще 5 подписок. Те, кто смотрите. Ну, если вы не смотрели или первую серию, как я показывал, как я строил домик, то советую посмотреть. Потому что она прикольненькая. Так. Ну, конечно, не забудьте поставить еще 10 лайков и 5 подписок. Ну и вот. Я ломаю эту платформу. Я ее ломаю. И ставим тут кровать. Ну, обсидиан. Ну, а что хочу сделать? Я хочу кинуть туда перо. Ну, просто прилетит никуда. Так, ну вот. Сейчас я еще хочу показать. Если вы хотите убить Эндер дракона, но вы не знаете как,
постоянно лечится, когда вы его ударяете. Вот видите вот эти штуки? Их надо уничтожать. Просто их уничтожаешь, и они взрываются. Но можно сделать вот так. Вот, видите? Просто нет. Да. Ну вот. Идем. Ну, конечно, если вы подзабыли за эти несколько секунд поставить 10 лайков и 5 подписок на канал, ну, тогда выйдет следующая серия. Следующая серия будет также интриговать вас. Вот в этой серии я не буду говорить, что я буду снимать. Так, да. Ну, на этом все. Всем удачи и всем пока.